Подружились как-то петушок и кошечка. Ой, да что ж творится-то? Я говорю, подружились, вот, петушок и кошечка. Эрзианская сказка такая. Ой, молодцы, ну совсем другое дело. Да что ж такое опять за свое? И пошли они в лес, вот, это лес такой, густой. Орехи собирать. Тут кошечка петуху и говорит: «Братец петух, полезай на орешник, будешь мне вниз орехи кидать, а я буду собирать». Ох, собирали. Да и больше всех набрали. Ну вот незадача-то. Самый маленький последний орешек вниз кинул петушок. И случайно, ненарочно, нашей кошке в глаз-то попал. Обиделась кошечка. Ну, говорит, братец петух, подам я на тебе в суд. А судьи кто? О, свинка-секретарь. Козочка. Модная такая вся, аккуратная. А нарядная какая. Ой, красота. А председатель суда медведь. Лакомка. Главный он в лесу. Хозяин. А это еще кто? Ха, пастушок. Да кто ж пастушка-то на суд пустил, а? Ну ничего, бывает. Жалуется кошка. Петух мерзавец, негодяй, подлецем, граждане судьи, все они петухи одинаковые. Ты зачем кошки глаз вышиб, спрашивают судьи. Так это все орешник, вот. Зачем он мне штаны порвал? Зачем, а? Ну так и я не виноват, говорит орешник. Это все козочка, во, смотрите. Зачем она меня обгрызла? В позапрошлом годе я еще молодой был. Действительно, зачем? Ты ж судья. Ну-ка, рассказывай все по порядку, не утаивай. Так это все он, пастух. Не пасет меня. Ура!
А ты чего козочку не пасешь? А что все время этот? Это все он! Все он, медведь! Хозяин козы! Не платит мне за работу! А я что, бесплатно работать должен? Не буду! Вот, глядите! А чего свинья весь мой огород разрыла? Эй, ты, свинья! Ты зачем хозяйский огород разрыла? А зачем меня волк пугает? Ой, ну давай сюда волка, говорят судьи. Ну пошли они в лес волка искать. И теперь все ищут, ищут. А найти?
убить не могут. Жил-был мужик, и у этого мужика был кот. Да такой проказник и обжора, что просто беда. Проку от него никакого, одни только убытки. Не выдержал, наконец, мужик, схватил кота и в лес понес. Да подальше понес, чтобы дорогу назад этот кот уже никогда не нашел. И так далеко мужик в лес зашел, что сам испугался. Бросил кота и со всех ног домой побежал. Только его и видели. А случилось так, что лиса мимо проходила. Увидала она мешок, любопытство ее разбирает. Что это там такое? А кот в мешке от страха, ни жив, ни мертв. Слышит, вокруг кто-то топает. Думает лиса. Домой мешок отнесу, там и раскрою. Смотрят кот и лиса друг на друга. Обоим страшно, но жутко интересно. Сколько лет в лесу живу, а такого зверя не видывала. Ты кто будешь? Я... Зовут меня Котофей Иванович. Меня из сибирских лесов прислали к вам воеводою. Вот. Воеводою. Воеводою? Ах, какой вы важный воевода, Котофей Иванович. Какая выправка, какой мундир. А что, Котофей Иванович, давай поженимся. Поженимся? А тебя как звать-то? Елизавета Петровна я. Ну что ж, Лизавета Петровна, пожалуй, женюсь я на тебе. И стали они вместе жить. День и ночь веселятся, песни поют, да в ладушки играют. Бедный Котофей Иванович, как же вы проголодались! Всю ночь пробегали, искали, чем бы поживиться. Что ж, я схожу еды добуду, а вы пока тут сидите, сил набирайтесь. Скоро сытно заживем. Бежит лиса по лесу, грибы собирает, а сама по сторонам поглядывает. Вдруг волк навстречу. Здравствуй, лисонька! Ты чего это, грибы собираешь? Ты же их не ешь. Я-то не ем, да вот муж мой, Котофей Иванович, очень любит. Какой такой Котофей Иванович? А ты разве не слыхал? К нам из сибирских лесов воеводой прислан. Была я лисица-девица, а теперь нашего воевода жена. О, а нельзя ли на него посмотреть? А ты гостинцев собери. Рыбки, мясо, да побольше. На опушке положи, а сам спрячься куда-нибудь. А вось Котофей Иванович тебя не заметит. Он хоть у меня и маленький, но характером очень суров. Чуть что не по нему, сразу в клочья разорвет. В клочья? Да. А лиса желуди пошла собирать. Дожили! Ты чего это, лиса? Мои желуди хватаешь? Фу! Так я ж не для себя, для мужа моего, Котофей Иванович. Какого такого мужа? Который из сибирских лесов к нам воеводой прислан. Желудь не подашь, висит высоко.
Дожили. Слышь, лиса, хочу на воеводу твоего посмотреть. А ты гостинцев собери. Рыбки, мясо, да побольше. На опушке положи, а сам спрячься куда-нибудь. А вось Котофей Иванович тебя не заметит. Скоро он у меня на расправу-то. Дожили. Здравствуй, лисонька. Тебе чего? Мне малинки для мужа моего, Котофея Ивановича. Котофея Ивановича, присланного из сибирских лесов к нам воеводою. Покажи. Он у меня маленький, но суровый больно. Чуть что не по нем, тут же тебя в клочья разорвет. Разорвет? Ну, хоть одним глазком. А ты гостинцев собери. Рыбки, мясо на опушке положи, а сам спрячься. Да подальше, а вось Котофей Иванович тебя и не тронет. Скучаете, Котофей Иванович? А я вам покушать кое-чего принесла. Не нравится. Вкусненького хочется. Скоро будет. К нам вот-вот с подарками большие звери пожалуют. Да не бойтесь. Они только одним глазком на вас глянут и сразу разбегутся. В нашем лесу никогда настоящего воеводу не видели. Вот дожили. К лисе с мужем на поклон пришли. Тише ты! Если сам беды ищешь, то хоть нас не втягивай. Лиса вот велела спрятаться. Дожили! Дожили. Медведь, ну что там? Не видать никого? Не видать. Хоть бы знак им какой подать. Слышь, косой, стой! Сбегай к лисе, скажи, что мы с подарками пришли. Пусть с Котофеем Ивановичем сюда выйдут. Мне свыше передать велено, что к вам с подарками явились и выйти просят. Тут дожили. Ну что, идут? Да вроде идут. Ну как он, воевода-то? Да не разглядеть толком, мелковат. Ну полно вам, Котофей Иванович, не сердитесь на них. Они вам подарки вкусные принесли. Вот как вкусненько вы сейчас накушаетесь, может, меньше на них сердиться будете. А уж если угощение вам не понравится, вот тогда их самих и съедите. Ой. Медведь, что там? Я ж не вижу ничего. Ой, беда. Все кричит мало, как бы до нас не добрался. Ты куда, косой? Жить надоело. Не могу больше так. Сам посмотрю. Ah!
А не то как бы воевода вас не задрал. Да другим передайте, чтобы неповадно было Котофея Ивановича сердить. Вот задали вы им трепку, Котофей Иванович. Долго помнить будут. С тех пор кот и лиса стали жить сытно. Идут, идут, подарки несут. Идут, подарки несут. Колобок. Жили-были старик со старухой. Опять 25. Бабка, а бабка? Ну? А испеки ты нам, родная, колобок. Здрасте. А из чего испечь-то? Муки-то уж который день нет. А ты по коробу поскреби, по сусекам помети. Чего это у нас? Муки не наберется. Ишь ты, придумал. Поскреби, помети. Как дед сказал, так старуха и сделала. Испекла бабка колобок. Вот, горяченький какой. Полежи, остынь маленько. И вот так. Ой, как вкусно пахнет. Ого! Катится колобок по дорожкам да грядкам, навстречу ему. Заяц! Ты кто? А ты кто? Я? Я-то заяц, а ты кто? А я колобок. Какой такой колобок? Вот. Ха! Колобок, колобок, а я тебя... съем! Ой, не ешь меня, зайчик. Я эту песенку спою. Ой! Ладно, пой. Ой! Только не громко. Ага. Я колобок. Я колобок. Румяный бок, румяный бок. Ой! Бомбар я,
сплетен, по сусекам наскребен, на сметане мешен и на коске остужен. Я от дедушки ушел, и я от бабушки ушел, и от тебя, ушастый зайчик, я обязательно уйду. Ничего не понимаю. Пропал куда-то. И покатился колобок дальше. Только его заяц и видел. Катится колобок. Катится. А навстречу ему. Волк. Стоять! Ой! Колобок, колобок, а я тебя съем. Не ешь меня, серый волк, я невкусный. А я всеядный. А я тебе сперва песенку спою. Какую такую песенку? Я колобок, я колобок, румяный бок, румяный бок. По амбар я метен, по сусекам скребен, на сметане я мешен и на окошке я стужен. Я от дедушки ушел, и я от бабушки ушел, и я от зайчика ушел. Я тебя, серый волчище, я убегу. Ах ты! И покатился колобок дальше. Только его волк и видел. Колобок, верни! Ого! Красота! Ой, ой, ай! Катится. Ой-ой-ой. Колобок. Дальше. И встречает на своем пути медведя. Колобок, колобок, а я тебя съем. Ну, съесть ты меня всегда успеешь. Может, я тебе сперва песенку спою? Ну, валяй, только недолго. А то я с утра ничего не ел. Я колобок, румяный бок, румяный бок. По амбар я метен, по сусекам наскребен, на сметане я мешок и на коске я стужен. Я на дедушке ушел, я на бабушке ушел, я на зайчика ушел, я на волка он ушел. Я тебя, косматый мишка, я и подавно убегу. О, ах ты! Ох ты! Ух, как я тебя догоню! И покатила колобка дальше. Только его медведь и видел. А какой же ты душистенький. Ой. Может, ты еще и песенки поешь? Да, и очень красиво. Спой мне разочек. Порадуй сироту. Беги, беги, беги. Я, правда, уже очень устал. Я умоляю. Ну ладно.
Я колобок, я колобок. Румяный бог, румяный бог. Бамбар, я метем, по сусекам наскребем. На сметане мешок и на коске стужен. Я от дедушки ушел, и я от бабушки беги. Ушел. И от зайца ты ушел, и от волка ты ушел, и от медведя ты ушел. И от тебя, лиса краса, я тоже убегу. Браво, браво, браво! Гениально! Да? Ах, только я тебя плохо слышу. Наверное, совсем стара стала. Сядь-ка ты ко мне на мордочку, да пропой еще раз. Беги, беги, беги. Чего? На мордочку сядь. Да пропой еще раз. Ага, я колобок. Не успел допеть свою песенку колобок, как лиса его ом и съела. Вот что бывает с детьми, которые из дома убегают. Так-то. А теперь спать пора. Буренушка, кормилица. Жила на белом свете семья. Хорошая, работящая. Была у них корова Буренка и дочка Хаврушка. Счастливо, горе не знать. Да смерть в дом постучалась. Пришла смерть, забрала родителей Хаврошечки и перенесла их на тот свет. Так крошечка-хаврошечка стала сиротой. Никого на белом свете, кроме коровы, у нее не осталось. А тем временем ехала мимо тетка Бабылиха. Смотрит, корова хорошая, молодая, без хозяина. Надо взять. И девчонка в хозяйстве сгодится. Тут твое место. Было у Бабылихи три дочери: одноглазка, двуглазка и триглазка. Дочери мои любимые, это крошечка Хаврошечка, сирота. Нами жить будет. Крошечка, Хаврошечка. Родители смотрят с того света на свою доченьку. Как помочь родной деточке? Хаврошечка, иди к корове. Она теперь твоя помощница. Хаврошка!
Гаврошка! Бьют меня, Бревнушка. Журят, хлеба не дают, плакать не велят. Не плачь, крошечка. Влезь мне в одно ушко, а в другое вылези. Хаврошечка, доченька. Хаврошка! Хаврошка, ты красавицей стала! Отчего щеки румяные? Почему косы длинные? Отчего глаза блестят? И подумала бабылиха, как девчонка за одну ночь красавицей стала. Видно, Хаврошке помог кто-то. И дала она девушке работу невыполнимую. Полотно сотки, побели, в трубы покатай, к утру! А Одноглазку отправила следить за сиротой. Бабылиха с дочерьми красоте моей позавидовали. Извести хотят, дали работу невыполнимую. Хаврошка, говори, кто тебе помог красавицей стать? Позволь, сестрица, я косы тебе заплету. Спи, глазок, усни, глазок. Не плачь, крошечка. Я тебе помогу. Влезь мне в одно ушко, в другое вылезь. Напрасно ждала бабылиха ответа. Ничего Одноглазка так и не узнала. Забрала бабылиха у Хаврошки работу, дала новую. 5 корзин льна. А Двуглазку отправила следить за сиротой. Спи, глазок, спи, второй. Только и Двуглазка ничего не узнала. Рассердилась бабылиха. Дала Хаврошке столько работы, что и за целый год не справится. Спи, глазок, спи, второй. Только забыла Хаврошечка, что у младшей сестры 3 глаза. Забежала в коровье ушко и оказалась на том свете. А там ее папа с мамой поджидали. Не печалься, доченька, работа твоя сделана. Но увидимся мы последний раз. Хаврошка, все видела? Корова тебе помогает. Зарежем мы твою корову. Не плачь, крошечка. Мяса моего не ешь. Косточки собери. В землю закопай. Thank you.
и выросла на утро яблоня. А в это время в соседнем лесу охотился царевич. Яблоня-то какая? Девушки, кто яблочко меня угостит, того в жены возьму. Вот так вот. Под корень ее! Под корень! Угощайся, царевич, яблочком. Собирай, девица, сундуки кованые, одеяло стеганое. Во дворец поедем. Нет у меня, царевич, ни сундуков кованых, ни одеял стеганых. Сплю я на тряпочке, укрываюсь косой. У меня всякого добра и так хватает. Змею на груди пригрело. Тоже мне царевич. Видали мы таких царевичей. Хаврошечка и царевич жили долго и счастливо. А на том свете родители и коровка-буренка радовались за Хаврошечку. Давным-давно жили-были кузнецы, кот и воробей. Ковали они разные полезные вещи и отвозили их на ярмарку. И жила-была у них маленькая хорошенькая девочка, Жихарка. Так они ее звали. И эта Жихарка страсть как любила во что-нибудь играть. И играла она с утра до ночи. Байка черный, лохматый, и стал ловить непослушных детишек и тащить их к себе. Уходи, бабайка, я послушная. И с тех пор жили они долго и счастливо. И вот однажды кот и воробей собрались на ярмарку. Хватит, Жихарка, шалить, остаешься за хозяйку. А мы тебе с ярмарки гостинцев привезем. И между небом и землей воротел окрылся, и летяя за хвостом к небу прицепился. Я купил в городе, а вот так в этой улочке.
желатина будет. Какая румяная девочка у кота и воробья осталась. Осинка ее, пожалуй. Лишь бы и она тоже в свою норку не запрыгнула. А не ваша ли деточка на мосту балуется, а? Ну ладно. Жихарка, запри дверь. Илихе, не открывай. А то ходит тут, понимаешь. Всякие. Лиса по лесу ходила, лиса голоса. А лиса такая сякая. Подождала, пока кот и воробей подальше от дома за холмы уйдут, и опять к Жихарке побежала. И вот ходит лиса под окном и думает, как же Жихарку из дома выманить. А мне, кот воробей, не лень тебя дверь открывать. А я с тобой это, поиграться хотела. Да, а что играть-то будем? Играть будем... А давай как ты с зайцем играл в догонялки. Я буду зайца, а ты лиса. Догоняй! Хвосты-то потрубаем! Потрубаем! А я ей дверь не открывала. Мы с ней просто игрались. Жихарка, с лисой играть нельзя. Она тебя обманет, украдет и съест. А не будешь слушаться, бабайка придет. Поняла? Должно быть, хорошо мы напугали ее саблями. Поехали, а то ярмарка вся закончится. На этот раз лиса дождалась, когда кот и воробей ушли далеко-далеко от дома. Чтобы они не услышали эту девочку. Это кто? Это зайчик-побегайчик. А зачем? Поиграться. Ты же сама меня просила. А лисы поблизости не видать? Вроде нигде, не видать. А давай как ты с лисой играл. Я буду лиса, а ты заяц. Давай беги от меня. Беги, заяц! Эй, заяц, заяц, я тебя поймала, поймала. Ой! А я вовсе и не заяц, и не заяц. Вот, воробей, спасите, помогите, меня лиса украла! Поиграем с тобой в это, в калачики.
Может быть, в куличике? Нет, в калачике. Ты тут посиди, а я сейчас быстренько. А как в калачике-то играть? Калачик садится на лопату. Ух ты! А потом его суют в печь. А что потом? Потом закрывают заслонкой печку и ждать 5 минут до полной готовности. Давай, цепись от лопаты и сворачивайся калачиком. А как это? Я не умею сворачиваться. Как? Ёлки, поем я сегодня когда-нибудь. Держи лопату. Показываю. Надо на лопатку улечься, лапки поджать, вот так вот свернуться, мордочку хвостиком накрыть. Поняла? Да, поняла. Калачик на лопате. Его суют в печь. Закрываю заслонкой печку. Ждать 5 минут до полной готовности. Ой! Ой, скоро кот и воробей вернутся, гостинцев привезут, калачиков, куличиков. И сам мне домой пора, завтра доиграем. Ой, горю, куличик, ай, калачик. А я дороги-то и не знаю. Ой, бабайка пришел. Я кота и воробья не послушалась. Я с лисой играла. Меня бабайка утащит. Лиса. Опять ты лиса за свое. Сейчас мы из тебя сажу-то повыбиваем. Ой, кот и воробей вернулись! А, бабайка! Ох, несчастная я голодная! И что это за жизнь-то такая? Ой, горе мне! Бабайка домой пошел, он у лисы в печке живет. Ой, головка моя бедовая! А мы тебе, Жихарк, с ярмарки калачи привезли. Ой-ой, калачики! Идем, быстрее калачики кушать! Ой, калачики! Ой, а бабайка-то приходила, потому что я с лисой играла. Так бежали. А лиса вовсе меня и не собиралась кушать. Она калачиком была. Только мы с ней не доиграли. А бабайка хотел меня и зайца к себе в печку утащить. А печка-то у лисы дома такая чумазая. И тараканы огромные бегают. С тех пор лиса больше Жихарку не воровала. Уж больно много хлопот с этими Жихарками.